И всем привет, с вами я. Сегодня... меня зовут Демьян. Помни, как меня зовут. Вот такая у меня электричка. Там меня Л-200 обогнал. А у меня советская... Да. Блин, я сбился. КамАЗ ушел. Что за... Кстати, это нормально, это лайк. Что за набор эффектов обычных? Это Анна. Ютубер. Зачем ты мне приносишь, мама? Как попасть? Стой! Осина, хорош! Давайте вам вместе познаем. Это дробовик. Это дробовик, да? Так, тише, чувак. Надо там. Блин, я сбился. Только что встреча. Родители кинул бомбу и второй отбросил. Как Томас, Адам, Дали, язык лайкер. Да, электричка. Чё ты тут стоишь? Чего? Реально? Ну ты, конечно. Черт ты шаблон. Топ-птичек на камерше. Большинство видео просто перезанимают. Каких-то ютуберов. Что происходит у него на видео? Йоу, чел. Мне кажется, у тебя там телефон должен вырваться. Ну или у меня. Вот что? Что это такое? Все видео просто. Я не знаю. Что? Нет. Лайк, все, на этом все. Видео понравилось? Если да, то набирайте 15 тысяч лайков и выходит продолжение. Ну, с тобой я Жура. Видео с подключиками в ТикТоке вышло месяц назад. И там я вас попросил 1000 лайков для второй части. Подключики в ТикТоке. Что это было? Это у него на аватарке. Это что?
легенда, легендарочка. Пишет Чикенган. И вот вылезает куча видосов, которые я, по-моему, уже смотрел. Погнали, как менялся Дэнни в 20к. 23 год. Ну да, он так сейчас выглядит. 22-й. Ну да. По-моему, этот видос шел в 2022, если я не ошибаюсь. И почему-то 21, наоборот. И там вообще в тренде. Что? Что? Что такое? 2019? 2020? Что? Китик? Кого? О боже мой. Кстати, я в Чикнг можно изменять управление. Запись идет? Запись идет. А то будет как в прошлый раз 15 секунд видео. Стоп, что? Что это было? Бравл Старс? Кто это у него на аватарке? Ох, Ну и всем смешно. пока.